Готов, да? Первое, по горячим следам прокомментируйте, пожалуйста, футбольный поединок, который только что завершился. Я начну немножко, скажем так, вдалека. Мы, когда готовились к арсеналу, четко представляли, что эта команда она по содержанию игры и по качеству, она одна из лучших лиги. Мы четко представляли, что неудачно сложился результат в Краматорске, мы видели эту игру благодаря вопиющим судейским ошибкам. Мы четко понимали, что будет очень тяжелая игра для нас. Готовились, настраивались, плюс я вам говорил, что у нас проблемы у нас три футболиста центральных не играло сегодня. Два центральных полузащитника и нападающих. Плюс еще люди, которые по 4 месяца восстановились, вот они сегодня выходили. На 30 минут выходил Зюм, на 25 вышел Морозов. Мы четко понимали, что будет очень тяжелая игра, так она, так она и оказалась. Почему таких были два разных тайма? В первом вы играли первым номером, во втором закрылись, играли уже по результату? Я вам скажу так, что мы и в первом тайме играли, в общем-то, на быстрых атаках. А во втором тайме, учитывая давление, оказал арсенал очень мощный. Нам пришлось там перестраиваться, делать замены для того, чтобы избить эту волну. Но удалось это сделать. И там минут 25 были очень тяжелыми во втором тайме очень тяжело. А потом удалось за счет замен отодвинуть игру от своих ворот, и мы имели даже пару моментов для того, чтобы развить успех. Быстрый гол повлиял на ход поединка? Ну, конечно, на, на ход поединка влияет все. Я просто еще раз хочу сказать, что Арсенал, это на мой взгляд, это однозначно, это одна из лучших команд первой лиги. Не только мне, наверное, всем показалось, что ваш вратарь сегодня заслужил наилучших отзывов. Если бы не он, Вряд ли вы, как мне кажется, выиграли. И ничья было бы самым таким хорошим исходом поединка. как минимум раза четыре он выручался, сегодня вас. Ну я с вами не согласен в каком плане. Никогда один игрок не выигрывает. Выигрывает вся команда. Кто-то сыграл лучше, кто-то хуже. Определенно сказать, что там один игрок никогда не выигрывает. Есть определенные позитивные да, вещи в игре нашего вратаря, но это прежде всего заслуга всей команды, потому что футбол это командный спорт. Спасибо, удачи вам, будем с удовольствием Спасибо. следить. Спасибо, вам также. Да.